Хочу поделиться, какую милость Господь явил моей семье, защиту, которую Он явил, в особенности моему мужу. Прошлую субботу, 22 числа, в пол девятого вечера прозвучало несколько взрывов за городом, написали РСЗВ за городом. Но Давида это не остановило, и он захотел пойти в магазин. Пошел в магазин буквально пару минут, и прозвучал очень сильный взрыв. Я в этот момент понимаю, что он где-то там на улице или в самом магазине. Я начинаю звонить ему, он не берет трубку. И я сразу начинаю молиться, лишь бы о том, чтобы он только был живой. Второй раз набираю, он берет трубку, таким голосом говорит, и этот, наверное, голос никогда в жизни не забуду. Говорит, я раненый, я не могу дышать. Господь дал мне в тот момент силы, чтобы не паниковать, взять себя в руки и спокойно с ним разговаривать. Я говорю, я сейчас вызываю скорую, держись, я сейчас все вызову. Отключилась, позвонила в скорую, вызвала скорую, опять ему набрала, думаю, заговорить его, чтобы он не терял сознание. Начинаю разговаривать с ним, говорю, где ты ранен, ты сильно ранен, он говорит, нет, не сильно ранен. И в тот момент я слышу, как к нему подбегают люди, налаживают турникет. И говорят, ты сильно раненый, И он говорит, я не могу дышать, я отключаю телефон. Ну, после того я уже начала звонить всем, кому можно и не можно, потому что я была дома одна с ребенком, ребенка я одного не могла оставить, и побежать туда тоже я не могла. Забрали его в больницу. Через некоторое время я приехала туда в больницу, пока еще не приехала в больницу. Там были уже родственники, друзья. И у страха глаза великие, и каждый рассказывал свою версию, что и нога практически оторвана, и кровь фонтаном там была, и брюшная полость практически, практически разорвана была, ну, потому что у, глаз, у страха глаза большие. Потом я приехала в больницу уже, он был как раз на КТ, заполнила все документы, и после этого его отвезли в операционную. Мы несколько часов пробыли под Операційонна, і потім вже врач вийшов і внес якусь нам ясність. Була у нього мінно-вибухова травма, двобічний розрив барабанних перетинок, контузія обох легень та печінки, багато перелом ребра, вогнепальні уламкові поранення кінцівок, лівого передпліччя та плеча, правого передпліччя, обох гамілок, стегон та лівої стопи, перелом правої орбіти, але око взагалі не пошкоджене ураженням яких тканин, передньої черевної стінки та обличчя, та інші супутні травми там багато, але кому цікаво, я вже потім розкажу. Потім, на наступний день, він був в реанімації, в искусственной комі. Ввечері він прийшов в себе, в понедельник його перевели уже в палату. Ну, ми прийшли, почали общаться з ним, і він говорить, в першу очередь, начал Не просить у Бога жизни, она челкается за все свои грехи, за все согрешения, чтобы Господь простил и взял его к себе. Но Господь миловал, дал ему жизнь, и на данный момент восстанавливается. Очень тяжело, врачи все в шоке, что он был в самом эпицентре взрыва, буквально метр от этого дрона. Он, он все помнит, все говорит, голову поворачиваю, а он летит прямо на меня. Он думал в трубу, он врезался, но он чуть-чуть дальше в верхнюю ступеньку врезался. Буквально метр он от него был, и Господь его миловал, и слава Богу, жизненно важные органы не затронуты, все восстановится. Есть проблемы со слухом на данный момент, но Господь наш великий, и все, я думаю, будет хорошо у него. Да, и хочу поблагодарить всю церковь за молитвы, за материальную помощь, за за все хочу поблагодарить вас. Спасибо. Для нас это сейчас очень важно, и это большая поддержка для нас.